29 травня в Чернігові відбулася позачергова зустріч ймовірного кандидата в народні депутати від 205-го виборчого округу Геннадія Корбана з журналістами. Зустріч Геннадій Корбан організував безпосередньо під відкритим небом біля весійного салону по вулиці Полуботка. Стіни цієї будівлі, як втім, і багато інших у місті, змалювали невідомі особи в ніч з 28 травня. Різні написи. Як то Дніпро Чемпіон, Гена депутат, Корбен прийде. Порядок наведе Корбан, наш депутат, а їх нарахували аж 34, З'явилися на парканах, вивисках, магазинах відразу ж після трансляції футбольного матчу Дніпро Севілля на великому екрані, встановленому на красній площі в центрі міста, організував масовий перегляд трансляції матчу для чернігівців Геннадій Корбан. Під час спілкування з журналістами політик зазначив, що навряд чи вандалення місцевими жителями, оскільки розмалювали будівлі так, що їм було абсолютно байдуже те, у якому стані буде місто, Геннадій Корбан після зустрічі з представниками мас-медіа особисто взявся відчищати деякі змальовані об'єкти. Можно говорить о политической конкуренции, можно говорить о политической борьбе, но портить имущество обычных людей и коммунальное имущество это просто обычный вандализм. Такое могут делать плохие люди. Таких людей обычно называют ритмистом. Поэтому все господа, там, президенты, его компании, его штабы, которые это сделали, они не просто ритмисты. Поэтому мы сейчас это закрасим и покажем, что так делается все. На самом деле, трансляцию футбола проводили в четырех городах. Киев, Днепропетровск, Львов, Чернигов. Подобные вещи оказались только в Чернигове. Это как доказательство того, что это не могли сделать приверженцы, так сказать, слов, да? А сделали просто политические конфликты. Я считаю, что это делают только я готов их исправлять сам лично. Вчера я позвонил вечером господину Березенко, это было часов 10 и сказал, что послушай, ты можешь политически со мной конкурировать, если ты будешь портить имущество третьих лиц, я тебя поймаю и там тебе просто поможет. Так ему и сказал. Вот и все. Собственно, господа, что еще можно добавить? Он сказал, что послушай, ты можешь политически со мной конкурировать, если ты будешь в городе, третьих будешь смотреть я тебя поймаю и дам тебе просто поморь. Так ему и мы сказали. Вот и все. Собственно, господа, что еще можно добавить? И, если есть вопросы, говорите. Скажите, пожалуйста, па, а если Гереденко он говорил, что это не он и не, не знает? Смотрите, после того, как я ему сказал, что я тебе в следующий раз дам по морде, просто от листа, он говорит, я понял. Я говорю, не ну, раз понял, тогда будет здоров дословно текст. Я причем позвонил в открытую связь, поэтому в принципе в СБУ можно купить эту запись. Они а продают. Это, и это сделано только в Чернигове, заметьте. То есть в Днепропетровске на площадях собралось более 22 тысяч людей более 15 тысяч людей. То же самое в Львове. Нигде не было ни одной записи, например, там Днепр чемпион Пилата Мэр. Или там Днепр чемпион Береза Борислав Мэр. Бер. Такого не было, только в Чернигове. То есть это говорит о том, что молодая команда Черновецкого работает, как обычно, своими грязными ну, то есть надо настолько ненавидеть город, даже пусть он не родной, этот город, да, чтобы вот заниматься подобными вещами. Я считаю, это просто недопустимо и цинично, и просто позор Я считаю, что любая политическая конкуренция, так же, как и бизнес-конкуренция, они, они должны быть в каких-то границах и не наносить ущерб, как минимум, третьим лицам. пожалуйста, компания еще не началась, уже горячо. Вы готовы? Я всегда готов, как пионер. Как будете реагировать, если в дальнейшем будут, будут подобные шаги? Я же сказал, его. я Березенко сказал, в следующий раз, если испортишь имущество трёх кузнецов, поймаю и там помочь. Я не ставлю по там конкурсов. То есть конкурирую, борюсь, там бэкборды езжу, я не знаю, там, статьи пишут что-то где-то. А зачем это делать? -то? Зачем вот людям вот в порту